Zawsze na początku wszystkie nauki nam dają się w wersji lajtowej. Czasami nawet po prostu jak mentalne takie przemyślenie. Wy w myślach wyobrażajcie sobie, a jak byłoby trudno, jeśli by ciężko popracowali. Na przykład pokolana w blocie, z chłopatą, musicie wykopać jakieś korytę. И вот вам там мысль пришла на ментальный. И вы то себе вообразили и так, ой, нет, только не то. Все. Вам то до швечения уже на пожем энергии, позже на пожем физики, а позже вы трофеете до венжения или идете до войска, где смушаем копать те корыты и такие разные жечь мы так и достаем вот так шиски на учителей, драпежники, та тацы, тацы, в зависимости от степени нашей упердливости и спшечевения тому процессу шкуленевым. То есть им страшнейший драпежник, им страшнейших история, тем венцей ситуаций ты, как бы, не приела. Не, но ну я сама мондра, ну что, по что, и спшечевище, и спшечевище, и спричевище. И в концу приходишь так издольный драпежник, от которого ты уж никогда не уникнешь.